Всем привет! Идея для вашего дома. В деревянном доме мы сделали камин скандинавского стиля, выполнен из разного вида камня. То, что касается деталей, то мы любим свечи, поэтому фонари у нас с свечами. И свечи, конечно, стоят на каменных полках, на деревянных только декоративные вещи стоят, ну, вещи декора. Вот, поэтому, если нравится, используйте для своего дизайна. Но это дровница.